автор выбирается. Нужно прыгать. О, я уже тоже умею прыгать. Опа. Так, а теперь пора уже показывать заставку. Крокодила. Хочет покататься на кораблике. Там может пьете только 2. Я, например, могу. Блин, да он для тебя вообще-то большой. Ладно, следующий. Я. О, ну ты вмещаешься. Так, ну и следующий соперник это ты. Да, я хочу. Ну и ты тоже как-то не влезаешь. Хотя подождите-ка. Он немножко влезел. Ну что ж, пора лететь. Блин, дверь закрыта. Нужно как-то тут выбраться сюда. Ну, блин, значит не получится вылезть за эту. Ну, что же нужно делать? Я же хочу вылезть за границы этой карты. Там еще какая-то комната. Не знаем, что там. А мне бы хотелось бы. Ну, все равно. Ну ладно, всем пока. Стоп, что? А зачем ты запрыгнул прямо в пакетик? Ты же опять будешь его из него вылезать. Да ничего, я просто тут посижу. Мне и так тут и немножко весело. Ну и ладно. Опять ты, что ли? Я сейчас тебя утащу. А где пакетик? Не знаю, ну давай. Снимай дальше.